я очень благодарна всех присутствующих. У нас тема улучшения на качества окружающей среды в регионе и в городе Запорожье. Причем здесь мы хотим консолидировать силы депутатов, депутатского корпуса городского и областного совета, силы науки, общественности и позитивных сил. Обратите внимание, здесь не просто какие-то все подряд средства массовой информации, а те, которые освещают Вопрос к именно правильно освещает, и реально, и в их публикациях видны смыслы, что реально эти средства массовой информации хотят тоже улучшения качества окружающей среды. Вот таким вот таким объединением мы хотим, с одной стороны, и посоветоваться с вами, с другой стороны, получить поддержку от всех вас для того, чтобы мы создали такую критическую массу сознания, чтобы улучшение качества окружающей среды в нашем регионе пошло как новин. Вы же знаете, критическая масса сознания это как ядерная реакция. Накопляется, и процесс пошел и очень сильно, сметает все на своем пути. И препятствий уже не видит. Поэтому э, появилась такая идея, и э, благодаря этой идее вот Ми зараз здесь і собрались. Що ми хотіли на цьому обозначить? посталі обозначити? Я хочу по-перше подякувати всім, хто долучився до стратегії міста Запоріжжя. І власне ця ідея народилася після багато обговорень і намагань донести нашу думку, наші побажання до експертів проміс. Стало зрозуміло, що потрібен такий майданчик для обговорення якихось ну, суто от запорізьких, може не суто запорізьких, але проблем. І треба долучатися не лише екологам, не лише громадськості, а депутатському корпусу, впливовим людям, які в Запоріжжі і е, е, ЗМІ. І от Оце я по перше хочу подякувати всім, кого я приїжджала і підписувала це. Нам велика ну шана і подяка, там експерт, який робить е, стратегічну екологічну оцінку. Він дуже хвалив і сказав, що Молодці дуже потужно, і це вже точно не можна пропустити і про ну якось побачити. Так і ця ідея про щодо консолідації сил, сил, вона от народилася саме з цієї стратегії. Я сподіваюся, що Мы надали, будем вот это то, что впишем, и мы так и створим вот всю неформальную косведу. Для чего мы вот, попросили вас прийти? Во-первых, по экологии допросы на сессию выносятся практически каждый месяц. Весь этот спектр вопросов, все эти подводные камни узнать это практически вот одному депутату, двоим депутатам, это, это, очень сложно. Поэтому сюда приглашены вот профессор Рыльский, профессор, это доктор биологических наук, он осветит вопрос по рекам, то есть вопрос, вопросы на сессии будет такие, что мы должны понять для себя и депутатам сообщить, как вопрос сырой или не подготовлен или до, <с необходимо <с эти вопросы э, отправить профессор Задорский э, это э, он уже химик и технолог он тоже, считайте, что в нашей команде получено добро его как эксперта он сказал при необходимости, пожалуйста э, его можно включать в эту организацию и э, следующий момент э, значит нам необходимо создать какое-то объединение. А какое объединение? Мы вот юридически мы с думали-думали, мы -думали, пока не понимали. Но какое-то объединение нам необходимо? Вот, четырех э, слоев получается. Депутатский, э, общественность, СМИ и наука. То есть, что это будет за объединение? Формальное или неформальное? Или юридическое объединение? Это уже, конечно, на ваш слух. И э, хотелось бы, конечно, чтобы мы в таком Ракурсе такой круглый стол у нас был раз в месяц, чтобы мы обсуждали вопросы перед сессией все экологические и проекты решения рекомендовали. И потом значит, эти проекты решения мы лоббировали бы на сессии. То есть экологические вопросы можно решать, как я вижу, именно вот через проекты решения, потому что взывать власть, как вот... Наш опыт показывает. Э, благоразумие не приводит ни к каким результатам. Просто игнор. Игнор и больше ничего. И и и и Поэтому эффективность нужна, а будем работать вместе. Так, ну что по регламенту, значит, мы по преднику запизнейся объявлялось и так. какую эту тему нужно раскрыть, то... Ну, а, а як ми можемо, ми ж живі організми? Ми ж не труби завесі. Тобто, якщо якесь питання потребує обговорень, вірніше розкрити тему, то на виступ дається 5-7 хвилин, а так вільне обговорення теми і прошу до... Переліку питань. Перше, це от давайте все-таки повернемось про створення цього неформального, цього майданчику. Як це має виглядати і чи, може, правда, ми не запросили виконавчу владу. Тут було таке питання, чому виконавчу владу не запросили. Ну, здається, ми їх запросимо наступного разу, коли ми вже утворимо щось міцне і потужне, мені ну, здається, так. Все Сегодня у нас такое неформальная встреча, образно говоря, это больше знаком. Поэтому делать мы сейчас обсуждаем на сессии в это проекты И я как депутат, например, слабо разбираюсь сейчас Я за когда я на конечно же, у нас смотрелось меньше, однозначно, но можно мы мы с Ивановичем поддерживаем Ивановичу позицию. Сейчас, как мы даже пробивать. На нашем ну это недостаточно, ну видите, часто боятся медленно, больше запорастали, что-то. ну какое слушать, слушать, включиться вместе с вами. Нам не стыдно то, что мы чего-то не знаем. Це нормально, так. Ну, я от пропонувала і на ваш розсуд виношу, що ми будемо на таких засіданнях, які перед сесією, за тиждень до сесії, скажімо, це пропозиція, обговорювати питання довкільні і давати громадську оцінку. І не дарма ми запросили ну, вчених, науковців, які можуть дати фахову експертну оцінку якимось проєктам.

все, кто? просит... прошу. У меня такой вопрос, что у меня только совета, у тех, кто значительно дольше находится в общественной деятельности, каким образом лучше всего оформить, то есть если сегодня будет принято критикальное согласие, то есть, например, депутаты могут создать, условно, какую-то инфрационную группу, да? То они будут выступать не то есть чтобы голос был мощнее, как он лучше? выступать как от трех разных фракций или от четырех, скажем, или какая-то убедная депутатов. Теперь, если вот у нас коллектив, каждый из присутствующих здесь, он представляет какую-то или благотворительную организацию, или громадскую объединение. Опять же, как лучше? сделать 20 запросов от каждого mm -hmm. из нас на городскую власть и единый от ну, созданной там, экологической лиги Запорожья. То есть у меня вопрос, как лучше